Всем привет! С вами Тимон и Пумба. Сегодня мы воюем против российского альянса под названием «Костерок у шатра». Ребят, привет! Особенно Мислея привет! Была у нас в альянсе. Да, большущий привет! Хочу вообще выразить отдельный респект, на самом деле, очень многим игрокам в вашем альянсе. Ники просто отпад. Тапочек Хрущева. Да, Тапочек Хрущева, там есть захера что-то. Да, в общем, вообще классно. Ребята креативные. Да, Дроздоперма особенно еще классная. В общем, давайте воевать. Да, врываемся мы в этот раз под конец войны. Шансы у нас есть на победу, но надо хорошенько пошотить. Да, хорошенько пошотить. Да, первая цель у нас сразу же такой серьезный соперник. Я ненавижу ни Зайку, ни Каделен в костюме. Я даже не знаю, кого из них больше ненавижу, мне кажется, обоих. Вот, и пойдем мы красным тапком. Потому что Кади в костюме. Да, просто я хочу убрать Кади, и чтобы Вэлла убилась об Мицуку, а Зайку как-нибудь запинать попытаться. Ну да. Шансы, конечно, не сильно большие, но ребятам надо помочь на перевороте, а то потеряем много тапков на разбивах. В Питере все так же жара плюс 35, мы тут умираем. Вот уже смотрите, чем запаслись, с ручными вентиляторами. Будем обдуваться. Ой, цель уже это. Цель уже занята. Долго цель думал. Уже занята. Не занята, а... Ну, в смысле, уже заново, короче, собирай. Ну, знаешь, у меня в красном, вот, в принципе, вообще тут все просто, все без вариантов. Поехали. Да. Итак, посмотрим, что по полю. Ну, ничего так. Все неплохо. Вообще нормально. Так, мне надо 9 камней. Под Кате, правда, ничего нету. Ой, да и ладно. Вот у меня есть 4. 4 и 3, это 7. И морду взрываю, будет 9. Все. 9 камней у нас есть. О, да, даже так. Ну, там, конечно, он воскреснет. Конечно, он воскреснет, все было без бы. этого никак. Так, а мы сейчас сделаем ход раз. Сюда же отдадим Марьянку. И Жан-Жаком Жака добьешь это. под дожом. И Каделен у нас отлетает. И минус 3 у нас. Опа. Все. Вот так вот, быстро. Вот просто. Секунда. Это красная моно, ребята. 9 камней и до свидания всем. Да, Вэлла даже не будет убиваться от Мицуку, потому что ее сейчас запилят мои красотки девочки. Раз, два, три. Ну, Клык не девочка, ну ладно. Ну, 3 девчонки, 3 симпатяги. Вот так. Все, вот и первая цель. Сколько ушла? Минута на нее? Да. Ой, Так, ну что, тут придется немножко подождать переворота. Разбился, да. Последняя цель осталась. Так, мы продолжаем. Поле перевернули. Следующая цель у нас Макс и Зарния. Возьмем... Наша любимая цель. Ну, они же не знают. Да, Пумба его просто 2 раза шотнула. Поэтому любимая. Да, я забирал его фиолетовым первый раз тапком, поэтому я попробую тоже взять его через фиольчик. Так, где мои девочки? Мальчики в сборе, а девочки затесались где-то. Так, 30-й сюда, 6-й сюда, тебе 1-й, тебе 5-й и тебе ниндзя. Все, отряды поставили правильно, поехали. А у тебя тоже, помнишь, фиола не было? Да. Ты шла. У меня тоже фиола не было. Ну, там поле мы прокрутили хорошо, а здесь прокруток я не вижу. Но вижу 3 желтых, 3 синих. И все. Как бы вообще из комбинаций каких-либо. Ну, нет ходов. Ну да. Да, 3 желтых, 3 синих. Нет ходов. Да, в принципе, там под джуном полетит 1 камень. Угу, там ты делаешь, что 1. 1. А что больше-то ходов тоже ходов нет. Ну как бы вот здесь вот можно, да, поискать будет, но это мы успеем всегда. Ну да. Ну нет, ну вообще Ну надо. вообще.
То есть, как бы мы берем. Подожди, не паникуй, у меня там тоже не было. Не, я не паникую, но я пытаюсь найти хоть какое-то опять комбо, да. Я не знаю, 3 зеленых, 3 желтых, да, вот Да, как либо вот так вот, либо вот так вот. Вот я думала, как ты первый раз показывал. Ну, мне тоже так как-то больше симпатично. Где досыпал больше? Да одинаково, только на красный везде досыпал все. Ну, давай. А когда паниковать можно будет? Ну, когда у тебя все помрут. Ну просто тут уже все к этому идет. Ну тут как бы четверка, ну можно тройку, да. Какой смысл от тройки? Ну и четверки тоже, тут одинаковый эффект будет. Да, что-то печально. С четверками тут морда, она вообще ни хвост, ни грива. Мне кажется, лучше даже тройку взять. Ну, давай тройку. Счет вылезла. Так, Она сейчас у сцены жажа. Да. Вот здесь теперь вопрос, да, брать тройку, либо попытаться кристалл поймать через пятерку красных. Мне кажется, нам уже тройка, ну как-то так, да, Нам уже тройка вообще ничего не сыграет. Вот вообще уже как-то так ни о чем. Нам надо 9 камней, как бы тут не... А, можно 9 собрать, погоди, раз тройка, два тройка. Ну, это 6. Да, нет, у меня уже тройка есть, да, у меня будет 9. Единственное, что я Джуна заряжу, и Джун мне кого-то снесет. Да. Давайте рискнем на пятерку выход. Вот она. Все равно Джун тебе кого-то снесет. Да, Джун там мне все равно кого-то снесет. Ну, в общем-то, не самый этот плохой выбор, да. Давайте Урсену уберем. 400, да, у нее осталось. По ней, в принципе, 3 камня можно запустить. Хватит, не хватит, я не знаю, не хочу рисковать. Лучше сделаем вот так вот. Мне надо рвать, потому что мне нужен лекарь. Я понимаю, что камней мало. Тут один как бы по Джуну, может ему и хватит. Нет, не хватит. Да. Главное, чтобы еще гранат не раздуплились. А то вылечит эти сопли. А мне даже только поле рвать, да? Да? А как? А может по центру 3 зеленых аккуратненько? Ну давай один ход, в принципе, чтобы подлечились, чтобы он случайно не убил кого-то. Ну да. Я просто боюсь, что досыпы будут красные и синие. И возможно, что долетит, и тогда он все равно ультанет, а мы при этом не взорвем поле. Это, мне кажется, здесь лучше взорвать. Так, маленький Симба. Смотри, как хорошо долетела. Угу. Очень хорошо долетела, что полполя не стало у нас. Так, надо нам убрать, наверное, Крампуса. Хотя, пускай Крампус живет. Ты решил Крампусу дать? Да, я решил дать, но этот воскрес, к сожалению. Видите, у нас минутка не того. А что тебе включить? Это же были. Так, подставлю четверкой я череп под этого товарища, чтобы его все-таки добить, попытаться. Он, в принципе, сам добился, да? Ну, есть шот, да, но, блин, такой вообще... Ну, тугой. Очень тугой вообще. Как и у меня первый этот был тугой. Да, прям... Первый раз хотела сказать. С Макс Изарнием был тоже тугой. Второй раз как по маслу пошло. Но мне, к сожалению, второй попытки против него не будет. Но, может быть, и к счастью. Ой. Да. Минутка юмора от Пумбы. Ну, бывает что иногда. Ладно, заряжаем нашу последнюю девочку Сартану. Ну, давай, надо уже Крампуса. Там, мне кажется, сейчас миньоны его догрызут уже. Пока мы тут заряжаемся. Да нет, что-то. И оставили Сартане.
Есть второй шотик. Есть второй шот. Пошли дальше. Дальше босса мы с тобой брали желтым, тоже туго зашло. Туго зашло. Но мне хочется попробовать, почему нет. Тоже желтым? Да, тоже желтым. Ну давай. Просто у них много урсена, и в принципе, ну желтый так-то по сути больше и Не, ну это да. некуда девать. Ой, только здесь. Погоди, у меня в желтом уре идет. У меня вот есть миньончики, но миньончиков нету. Я бы желтый оставил бы на миньонов. Могу синим тут. Ну синим я точно пробью. Там без вариантов. Синим я кого угодно пробьет. Ну, хочешь синим. Да, желтый мы оставим на миньончиков. А здесь тогда мы пойдем... Тогда там Беру будешь брать. Да, какую-нибудь Беру, Фрейю, кого-то из них возьмем, там посмотрим. Здесь мой непобедимый тапок. Так, Рафа я оставлю, возьму Кирюшу. Давай, отряды расставляй по фэншую. Так, все. Поехали. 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 Ну, опять Ну, что-то. есть троечка под... Она должна Янмай, отлететь, ну должна да. отлетать. А ты в комбо, Через комбо, да, вот так вот. да. Да. Пока-пока. Ну, а тут понятно, основная угроза-то не от Янмая, Это а да, от от этого этого. товарища. Как вот И зовут-то? Не фри... Оникс. Оникс вообще. И у нас опять приплыли, да, картины? Да, у нас Картина опять маслом. картина приплыли. А что тут даже комбятин-то никаких Комбятин нету вообще. Что, по тройкам сидеть собирать, что Да. ли? Я даже, знаешь, вот я думаю, вот, а какую тройку лучше взять? Ну, вообще, наверное, вот эту вот тройку. Потому что здесь досып на красный, досып на зеленый. А здесь, если тройку берем, ну, просто даже досыпов нету. Ну да. Давай по Вике. Понятно. Такой себе досып. Да. Однако. Ну, что, теперь эту тройку? А что делать? А что, больше нет вариантов? Нету. 3 красных. Ну, как-то Вику неохота. Ты понимаешь, если под Викой вот этот чувак ультанет, то вообще задница. Давай 3 красных. Ой, фиолетовых. Да смотри, тут тебе красным надо было идти. А я уже красным сходил. 5, если возьму, ну что, потом рвануть, а что это даст? Нам ничего не дает тоже. Мне кажется, надо вот 3 красных попробовать. Может быть, тут синий подъедет, или сюда синий подъедет. Ну давай, Ну, нам какие-то- надо искать где-то синий, потому что твоя непобедимая Мона непобедимая только тогда, когда оно зарядится. Да. А походу Но у меня даже нет вариантов, честно. Вот. все плохо. Ну, реально по тройкам гребем и все. Ну, давай 3 фиола по Берти. 3 фиола по Берти? Давай, потому что нужны твои ходы Она аж какие-то. медленная. Да нет, мои тоже говно. Ну 3 желтых, 3 синих. Ой, зеленых. Да, и он уже на 2-м заряде. Да, и он уже на 2-м заряде и не хочет нас бить. Вообще нет. Вообще не дает ничего. Чувак, может, он на 2-м заряде нас тыкнешь? Нет, это все, это Он заряд. сейчас до 3-го заряда дойдет и все. Да. И твоя непобедимая Мона улетит. Офигеть просто. Но вот я не знаю, что это за поле. Так, ну Вика не должна от 3 зарядиться. Просто здесь возможен шанс на... Вообще нет, давай 3 желтых уже по на нему, 3-й. он уже на 3-й и готов нас отправить домой. Просто по 700, ребят. И там сейчас следом Берт Дожмет, короче. дожмет просто. Ну это... Может, мы что-то пропустили? Да нет. Какой-то ход? Да нет. Да, Вот ну это первый- что-то Unreal какой-то. Первый ход был очевидный, все, да, то есть мы выбираем чувака, как бы. Ну, так, может, еще... Смотри, сейчас Берта жахнет и все. Да, я знаю, вот синенький подбить и все, как бы, на этом все. А Берта всех А? забирает. Может, Скади, правда, уже. Ай. Ну да, Ну а толку-то от них вообще. на соплях. Так, а самое интересное, этих-то так и не появилось. Синих-то, в принципе. Да, На 3-й еще разочек его зарядили. по 1000 вообще. Блин, ну это смешно. Вот так. Ну, нам добивать не надо.
Почему не надо? Потому что нам надо брать целых. Там такая задача стоит. У нас персональная задача? Не персонально, там для всех. Потому что мы по очкам проигрываем. Так, а мне нужна Фрея или Бера, да? Да. Они тоже аут уже, Фрея по-моему, есть. забрали. Вот есть Фрея, да, можно вот под желтое взять. С мамкой. Ну, ничего страшного. Уже успела все выпить. Так. И Ури. Я все ускорить никого не могу. Да? Да. У тебя одни это что, это криты или что? Да, все на критах. Все на критах? Есть дядя ниндзя. Давай он ниндзя Урию дам. Печаль, беда. Не, ну здесь нормально. Здесь ну, хотя бы минус центр, да? И так вот подставить под нее четко тройку. Ну да. Я тоже на этот ход смотрю. Сейчас под комбо еще все это возьмем. Еще вон... там надо встала точно. Да, ну конечно по ней это вообще не Ну, очень-то. не очень. Ну а что делать? Ну есть внизу Нет, под а здесь могильщиком. хорошо будет. Здесь череп же возьмется, красный возьмется. Давай. Чего ж ты ждешь, мой друг, тогда? Да на это не хотел заряжать. Но она не зарядилась. Но считай, она зарядилась. Она просто ману подрежет. Хочется вот так сделать, возьмутся еще красные. Потому что, ну, пятерка, ну, возьмутся Три эти. зеленых. Пятерка мне не очень нужна. Либо взорвать просто морду, и поляна очень хорошо прокрутится. Взорви просто морду тогда. Тебя там жахнут, наверное, все. Да, не все меня жахнут. Меня жахнут могильщик, и нет меня жахнет. Ай-яй-яй. Да, у меня, конечно, план был на нейт повесить Малоси. Но мой план провалился немножко. С треском. С треском он провалился. Теперь я косой. Да, теперь ты косой. Да. И как бы непонятно, что делать. Косым я буду еще долго. Значит, надо бить. Ну и желтых нет на поле. Да. Мне надо бить нейт, потому что я под ней опять тут буду взрывать. Ну, бей нейт. Так они Молись, чтобы они не промахнутся. косили. Оба. Ну, походу, еще один тап у нас залит. Ты, походу, сейчас пойдешь за собой добивать. Что-то это вообще кошмар. Сейчас нейт ману срежет. Да. Поэтому я ход вот... Ну, 3 фиола возьмем внизу. Да. Почему ты красных? Не знаю. Хочется мне 3 фиолетовых. Хорошо. Ой, прикольненько. Только жалко, сейчас все подрежут. Ну да, но у тебя будет вон еще сверху желтенькие. Да, сейчас еще Вэлла будет. А мы все под промахами, а мы все слепые. Смотри, могильщик почти отъехал. Да здорово, но там почти мамка зарядилась. Да. Сюда точно надо это кидать. Покинь уже меня, а? Есть, покинула. Сколько у тебя? 88. Так ему морду бы хватило. Не знаю. И? Я думаю. А что думать-то? У тебя мать на подходе, она сейчас всех возродит. Я знаю. Ладно, я походу одна здесь паникую. Нет, но я понимаю, что уже бой проигран. Вопрос-то в другом. Но просто когда он воскресит, что я буду делать с этим? Может, не воскресит? Да, Не конечно, надо. не 50% шанс. Мы Просто- так долго их били. Просто здесь Ури как раз должен сыграть. Он, видишь, это повесил. Угу. Почему? Ой, ну да лети. Нет, все.
Не, подождите, а там кто-то выжил. Ой, ай, Лекаря не осталось, да? да. Так, 4 попробовать подставить под Вот в Вэлла. пустоту. А сначала тогда Может, в вот так. пустоту? Да. Нет, все. Не хватило, чуть-чуть не хватило. Что-то, короче, Ну, лажа. не моя война просто, что я могу сказать. Что-то да. Хотя я вот не знаю, здесь же поле нормальное было, да? Ну, где-то, значит, мы накосячили. Там чуть-чуть Снейт вот не повезло, да, то, что не успел я молочный на нее кинуть. Вот. Теперь я вот не знаю, что делать вообще. Добивать, не добивать. Сейчас спросим у Альянса, что делать нам. Зеленого. Так, ну давайте еще одного целого возьмем. У меня остался зеленый тапок. Ну, тут тоже должно пойти. Слушай, вот зеленым, кстати, я в своем не так уверен, как... Как в своем синем Да, непобедимом? да. Понятно. Так, что нам здесь надо? Нам нужен себя съем, да, Жана? Да. Давай тогда костюмчик. Так, тебе 30-й. Костюмчики, костюмчики, костюмчики. Давай отряды ставь. Нам по низе. Питерсу такой, тебе такой. Да елки-палки, ну это просто. Крем-брюле. Да, и, знаете, меня радует, что мы решили эту войну снять от меня, чтобы не было вопросов ко мне. Ну потому что это трэш. Какие к тебе были вопросы? Не, ну не ко мне не было вопросов, но просто мне немножко стыдно за такую войну. Да, Пумба сделала 6 шотов. Да. То есть, ну я не вижу, чтобы я косячил где-то, да. Вроде как бы все ровно делаем, все правильно. Вот здесь вот сейчас не буду тройку брать, попробую на 5 выехать через тройку. Ну, это тут такие ходы просто не... Угу. Ну ладно, Вот, мне кажется, немножко этого не хватало в первых тапочках. может быть. А там вариантов-то особо не было. Не было, да, не спорим. Как бы там такое тоже. Так, поехали. Тебе молчать? Мне? Нет, Жак-Жаку. Ну тут есть шот. бедный Есть. Жак-Жак. Тут уже все ясно, все понятно. То есть, видишь, либо быстро, Либо никак. как хочешь там. Простите, конечно, епитесь, но камни не дадут. Короче, по-народному. Либо никак, либо скорострел. Вот так. Да, и у меня как бы 6-й остался-то не сильно. Что у нас тут? У нас 7 тапков, а у них А у них 6. 6. А ничего так вроде пока. Тут непонятно. Вообще ничего. И непонятно, что делать мне с моим тапком, потому что у меня как бы 6-й это не очень. Правда, я всегда беру синее, но могу попробовать собрать что-то этакое. Что-то этакое, не знаю. Ребята кричат, что надо целых брать. Надо считать. Надо считать, целых брать. А что считать? А вот, ну, а смысл? Если сейчас противник сделает 6 шотов, что считать-то? Там считай, не считай, надо так же делать. Ну, пока Даже что нас да. может это не спасти. Пока что да, пока я тоже не понимаю. То есть тут надо что отталкиваться все-таки от считать. Есть какие-то ребят, 53 противников. очка? Нет, наверное, уже никого остались как бы такие, да? Ну да, мне кажется, уже на 53 всех разобрали. Месле, на мне все разбиваются, я на Месле точно не пойду. Кента я взял, вот красным я взял. Не, ну, на самом деле цели-то остались такие еще, да, тяжелые. Конечно, мой тапок лучше придержать реально, чтобы понять, что делать. Давай, наверное, подождем. Итак, последний тапочек. Что? Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой. Будем брать Мисливу, которую
Не очень-то хотелось бы брать. Которая наша подруга, да, которую никто не смог в этой войне шотнуть. А сейчас мы пойдем и узнаем почему, да? Да. Но мы идем на равных. Сейчас уже соперник вырвался вперед. Ребята молодцы, шотают нас. А мы вот что-то разбиваемся. Шотают очень сильно и больно. Так, ну ладно, Микоса мне надо разогнать. Здесь что? Давай Соньке. Ну вот так вот по отрядам. Не было у нас синего камня. И нет, собственно, его и здесь, да? И нет, собственно говоря, его и здесь. Можно взять 3 фиола, подставить 3 синих. Да. Но это не то, что нужно. Это моно медленное. Здесь, соответственно, нужно 12 камней, вообще 11. 11 камней мне надо. То есть, соответственно, если я вот так вот делаю, то мало что это дает. А 3 зеленых, 3 черепа. Да, вот это мне больше нравится ход. Может быть, здесь, по крайней мере, синий выплывет, и мы хоть Машку заберем. Давай пробовать. Можно, конечно, было подставить еще 5, да? Фиолетовых-то. Да. Может быть, она даже лучше. Смотри, типа 3, потом 5. Она собирает здесь 3, здесь получается 2 в ряд. Ну, может, и Или долго. снизу. Или долго. Ну, не знаю. Они все пустые. А просто вариантов смотри. Ну, даже если здесь синий долетит, окей, это будет 3. Ну да. Ну, Машку забрать. Ну ладно, короче. Не получилось. Ну, Немножко. да. Не то, что задумывали, но может даже и лучше, да, не знаю пока. Сложно судить. Но думаю, надо брать здесь тоже, да, 3. Потом да. уже вверху, потому что здесь мы ее просто разрушим и все. Здесь вариаций-то немного. Я не сомневался, что она ультанет вообще. Ну, я предлагаю 3. Здесь 3. 12 камней уберем, она как раз заряженная. Ну, давай. А тут еще 3. Тут очень много уберется. 15 Давай. камней с поля убираем, Так, ребят. 15 камней с Даже поля больше. убираем и их получаем в ответ. Да. Ну вот хороший ход здесь и здесь есть, да, то есть возможно сюда синий, возможно сюда, возможно сюда. Любая из 3 позиций нас устроит. Ну да, какая вероятность, что на 3 позиции встанет хоть один синий. Ну, вообще вероятность, кстати, большая. Да. Но Не в нашем случае. ну, здесь все понятно, здесь просто как бы игра нас хоронит. Я поняла. Сопу приплатили финнам. Ну, как-то так. В общем, понятно, почему мисс Ли никто не смог взять, потому что на ней просто нету тупо камня. Ну, может, не. Ну, хотя. О! Мини-Симба пришел помогать. Может быть, теперь пойдет? Пойдет Теперь игра? пойдет игра. Али нет. Али нет. Али нет, вот расстроился. Расстроился, что игра не идет. Ничего, прорвемся. Есть маленький шанс. Маленький прям. Если сейчас я все грамотно Мизерный сделаю. маленький шанс пробить Фрея. Да, потом я так беру, и у меня будет товарищ на отхиле. Не, Фрея мне надо, чтобы выжила. Мне надо, чтобы Вэл отъехала, получается. Форма. Ну, хотя. Что, получилось? Получилось. Получилось, Чё-то. ребята. Микос, только живи, есть. Хилься. Нет? Хилимся. Заблокировал. Хотя у них могла Заблокировал. стойкость работать. Да. Появляется шанс на победу. Теперь, пока они заблокированы, нужно очень сильно крутить поле. Прям сильно. Да, я вижу вот этот ход хороший. Сейчас красный рванул, Ага. тут подставится. Ну да. Сейчас Машка там ударит. Машка пускай дарит.
А дальше? Сверху, что ли, трясина? Вот эти мне хочется подставить, я их могу подставить. Давай вот эти, да, теперь вот эти. Так, это все входило в планы. Теперь Может, помашки. а Помашки. может, надо было А у меня хватит, чтобы эти А. зарядились. Теперь мне надо убить Дрейка, чтобы он мне промахи не дал. Есть. Опа! Пошло по маслу, пошло. Маленький Симба помогает. Просто пришел Симба, ребята, привез камень, да? Ну все, да, победа есть, как бы тут сейчас единственное, что может Тритона заберет. Ну, заберет, если по нему фигакнет. Да нет, не забрала. Ну, вообще Сишат как бы может зафигачить одна всех. Нет, не в этом случае, Не в этом когда случае. у нас Микос, у нас тут Сонька. Долго. Что там мы Ну все. Шат. Все. Да, хватило. Ну, в общем, 4 из 6, в принципе, не так уж и плохо. И как раз концовочка войны. Да, и что у нас? У них Что у была нас тапка. была тапка у Но они Сока. ждали, как я отобью, для того, чтобы решить, да, скорее всего, это... Ну, может быть, я не знаю. Если только они оба разобьются. Ну, нажмем пока на паузу. Сразу подведем, да, наверное. Эх, обидное поражение. Мы так старались. Да, на 15 очков мы проиграли. Да. Ну, за то, что поздравляем Пумбу с первым местом. Спасибо, я так и знала. И когда у меня получилось 6 шотов, я так и знала, что мы походу проиграем. Потому что у меня опять мое проклятие сбывается. Каждую войну. Ну, слушай, надо было, значит, мне делать на 1 шот больше. Тогда бы Надо все было. сложилось. Ну, все подстроено, да? Ладно, поздравляем соперников с победой. В любом случае, была интересная, захватывающая война. Да, спасибо вам большое. Желаем успехов, удачи в следующих войнах. Да, до новых встреч. Пока-пока. Пока-пока.